Урок 1. Организация кладовой. Анна, я собирался реорганизовать свою кладовую. Это отличная идея. Поддержание порядка в кладовой может быть очень полезным. Именно так. В последнее время я изо всех сил пытаюсь что-то найти. Я могу это понять. Дезорганизованная кладовая может сильно расстраивать. Да, возможно, я также маркирую контейнеры, чтобы в будущем их было легко найти. Прекрасное предложение. Маркировка контейнеров значительно упростит задачу. Думаю, это будет иметь большое значение. Я хочу иметь возможность быстро находить предметы. Совершенно верно. Правильная организация и маркировка могут сэкономить много времени и усилий. Я с нетерпением жду возможности во всем разобраться. Это будет удовлетворительный проект. Урок 2. Насладитесь отдыхом. Анна, я слышала, что ты скоро отправишься в путешествие. Да, все верно. Я с нетерпением жду этого. Замечательно. Куда вы идете? Я собираюсь провести неделю на прекрасном курорте. Звучит восхитительно. Надеюсь, вы отлично проведете время. Спасибо. Уверен, что так и сделаю. Этот курорт очень рекомендуется. Приятно это слышать. Уверен, что жилье будет первоклассным. Очень на это надеюсь. Я очень жду отдыха. Приятного вам отдыха. Обязательно сделайте много фотографий, чтобы поделиться ими по возвращении. Урок 3. Вопросы конфиденциальности. Анна, я хочу обсудить с тобой один деликатный вопрос. Конечно, Джон. Я здесь, чтобы послушать. Речь идет о конфиденциальном проекте, над которым я работаю. Понимаю. Уверяю вас, что все, чем вы поделитесь, останется конфиденциальным. Я благодарна за это. Проект включает в себя деликатную информацию. Понимаю. Будьте уверены, я ничего не буду раскрывать без вашего разрешения. Спасибо. Я знаю, что могу вам в этом доверять. Совершенно верно. Твое доверие ко мне очень много значит. Хорошо, позвольте мне рассказать вам подробности. Урок 4. Особняк. Анна, вы слышали об особняке, который только что был продан? Привет, Джон. Нет, у меня нет. Как насчет этого? В нем было 98 комнат, 3 дорожки для боулинга, 30 ванных комнат и 25 каминов. Ух ты! Это прекрасная недвижимость. Не могу себе представить, сколько стоит содержать что-то подобное. Судя по всему, его продали более чем за $5000. $5000. Это кажется невероятно низким показателем для особняка с таким количеством удобств. Вы правы, приношу свои извинения. На самом деле он был продан за $5 миллионов. Ах,
В этом гораздо больше смысла. Какая экстравагантная недвижимость. Действительно. Интересно, кому нужен такой большой дом? Возможно, богатый бизнес-магнат или знаменитость. У таких людей часто роскошные вкусы. Верно. Будет интересно посмотреть, что новый владелец сделает с недвижимостью. Урок 5. Доступная мебель. Анна, на выходных я ходила за покупками мебели. А, как это было? Вы нашли что-нибудь хорошее? На самом деле это было очень приятно. Мне удалось найти несколько недорогих вещей, которые мне очень нравятся. Приятно это слышать. Купить недорогую мебель можно как хитом, так и промахом. Знаю, верно. Но на этот раз мне повезло. В магазине было несколько замечательных предложений. Я рада, что вы смогли найти то, что искали. Обустройство дома может быть довольно дорогим. Совершенно верно. Эти новые вещи действительно оживят мое жилое пространство. Это замечательно. Уверен, ваш дом будет выглядеть великолепно с новой мебелью. Не могу дождаться, когда смогу вам показать. Возможно, вы можете прийти и высказать мне свое мнение. Урок 6. Доставка и контракты. Нашему клиенту требуется экспресс-доставка этого заказа. Можем ли мы это сделать? Совершенно верно. Я приму необходимые меры для ускоренной доставки. Отлично. Давайте доработаем детали контракта, чтобы мы могли продолжить. Конечно, у меня готов последний черновик. Должны ли мы пересмотреть ключевые термины? Да, пожалуйста. Я хочу убедиться, что мы все точно зафиксировали. Хорошо, контракт рассчитан на 6 месяцев с возможностью продления. Цены мне кажутся хорошими. Согласовано. И график доставки соответствует потребностям нашего клиента. Да, стандартные и экспресс-варианты доставки четко определены. Идеальный. Думаю, тогда мы готовы подписать и исполнить это. Урок 7. Фитнес и здоровые привычки. Я собирался вернуться к регулярным упражнениям. Отлично. Какую тренировку ты собираешься попробовать? Я подумываю начать с легких кардиотренировок несколько раз в неделю. Вам обязательно стоит попробовать. Кардиотренировки – отличный способ улучшить физическую форму. Я согласен. И я знаю, что это поможет мне чувствовать себя здоровее в целом. Совершенно верно. Развитие здоровых привычек может иметь большое значение. Именно так. Надеюсь, это станет неотъемлемой частью моего образа жизни. Уверен, что так и будет. Просто не забывайте начинать медленно и быть последовательными. Верно, медленный и устойчивый прогресс является ключевым фактором. Мне не терпится вернуться к этому вопросу. Урок 8. Образ тела и самопринятие.
В последнее время я заметила некоторые тревожные тенденции в отношении образа тела в средствах массовой информации. Да, к сожалению, некоторые женщины все еще испытывают огромное давление, заставляя их быть очень худыми. Это очень тревожно. Нам следует продвигать более здоровые и инклюзивные идеалы. Я полностью согласен. Каждый заслуживает того, чтобы чувствовать себя комфортно в своей шкуре. Именно так. Зацикливаться на нереалистичных стандартах красоты очень вредно. Совершенно верно. Нам необходимо поощрять самопринятие и поощрять разнообразие. Определенно. Важно сосредоточиться на общем самочувствии, а не только на внешнем виде. Да, настоящая красота исходит изнутри. Нам следует использовать наши уникальные качества. Совершенно верно. Надеюсь, мы сможем перевести разговор в более позитивное русло. Урок 9. Неуклюжесть и юмор. Знаете, у меня самая плохая привычка проливать вещи. А, правда. С какими неудачами вы столкнулись? Ну, буквально на днях я пила сок и совсем пропустила рот. А нет. Могу себе представить, к какому беспорядку, должно быть, это привело. Это было ужасно. Сок на моей рубашке, на столе, повсюду. Ха-ха, о боже. Уверен, что это было очень забавное зрелище для всех, кто смотрел. Да, я уверена, что это было развлечение за мой счет. Иногда я такая неуклюжая. Ну, по крайней мере, над этим можно посмеяться. Подобные несчастные случаи — часть жизни. Это правда. Я стараюсь не относиться к себе слишком серьезно. Надо уметь шутить. Урок 10. Спорт и достижения. На днях я читала о невероятной спортсменке. А кто это был? В каком виде спорта она преуспела? Это была Анника Соренстом. Она обратила свое спортивное внимание в основном на гольф. Ах да, я с ней знаком. Она добилась огромных успехов в этом виде спорта. Совершенно верно. На протяжении многих лет она полностью доминировала в LPGA Tour. Это так впечатляет. Гольф требует такой точности и мастерства. Так оно и есть. И тот факт, что ей удалось достичь такого уровня превосходства, впечатляет. Определенно. Вдохновляет видеть, как спортсменки достигают вершин своего вида спорта. Я согласен. Ее достижения свидетельствуют о ее преданности делу и таланте. Урок 11. Покупка канцелярских товаров в интернете. Кстати, вы пробовали покупать канцелярские товары в интернете? Нет, у меня нет. Это хороший вариант. Абсолютно. Это так удобно. Вы можете найти широкий выбор товаров и легко сравнить цены. Это интересно. Какие канцелярские товары вы обычно покупаете в интернете? Что ж,
Я заказываю такие вещи, как бумага для принтеров, ручки, степлеры и даже некоторые технические аксессуары. Отлично. Считаете ли вы, что цены в интернете лучше, чем в магазине? Да, определенно. И выбор гораздо шире. Обычно я могу найти именно то, что мне нужно. Тогда мне, возможно, придется попробовать. Есть ли у вас любимые интернет-магазины, которые вы рекомендуете? У меня остались хорошие впечатления от работы с Amazon и веб-сайтом Office Depot. Они оба имеют удобный в навигации интерфейс. Замечательно, я их проверю. Спасибо за советы. Совсем без проблем. Дайте мне знать, если у вас есть другие вопросы о покупке канцелярских товаров в интернете. Урок 12. Завтрак в дороге. Завтрак на вынос замечательный. На какое время мне следует запросить? Отличная идея. Я бы посоветовал заказать его примерно на 7 часов 30 минут утра. Отлично, у меня должно быть достаточно времени, чтобы добраться до офиса. Отлично. Какие продукты для завтрака вы имели в виду? Я подумала, может быть, сэндвич на завтрак и свежие фрукты. А, звучит очень вкусно. Сбалансированное и сытное начало дня. Именно так. Есть ли у вас какие-либо предпочтения по типу сэндвича на завтрак? Я бы предпочла съесть яйцо и сыр к английскому кексу из цельной пшеницы. Замечательно, я обязательно это включу. Хочешь, чтобы я еще что-нибудь добавил? Может быть, немного йогурта или маффина, просто есть несколько вариантов. Понятно, я обязательно закрою все базы. Это будет отличный завтрак. Урок 13. Архитектура Лас-Вегаса. В отеле в Лас-Вегасе есть 50-этажная копия Эйфелевой башни. Что есть в отеле Лухар? Ах, в отеле Лухар есть большая пирамидальная структура, не так ли? Да, все верно. Это 30-этажное здание в форме пирамиды. Увлекательно. Мне всегда хотелось побывать в Лас-Вегасе и увидеть уникальную архитектуру. Оно действительно единственное в своем роде. Отели в этих местах действительно расширяют границы дизайна. Могу себе представить. Какие еще примечательные архитектурные особенности есть в Лас-Вегасе? Что ж, в венецианском отеле есть копии венецианских каналов и гондол. Ого, это, должно быть, потрясающее зрелище. Как будто тебя перевезли в Италию. Именно так. А у входа в MGM Grand есть огромная бронзовая статуя льва. Невероятно. Лас-Вегас кажется центром креативной и причудливой архитектуры. Совершенно верно. Это, безусловно, праздник для глаз. Урок 14. Трансконтинентальная железная дорога. Трансконтинентальная железная дорога имеет долгую историю в Канаде и Соединенных Штатах в XIX веке. Действительно, строительство трансконтинентальной железной дороги стало грандиозным достижением.
Он соединил восточную и западную части стран, способствуя торговле и путешествиям. Совершенно верно. Это сыграло решающую роль в росте и развитии обеих стран. Определенно. Вы знаете, когда было завершено строительство первой трансконтинентальной железной дороги? Если я не ошибаюсь, первая трансконтинентальная железная дорога в Соединенных Штатах была завершена в 1869 году. Верно. Знаменитая церемония «Золотой колос» ознаменовала завершение. Увлекательно. Мне бы хотелось узнать больше о проблемах и инновациях, связанных с созданием этих обширных железнодорожных сетей. Я тоже. Это невероятное инженерное достижение, учитывая труднопроходимую местность, которую им пришлось преодолеть. Могу себе представить, какие логистические и технические трудности они преодолели. Настоящее свидетельство человеческой изобретательности. Совершенно верно. Трансконтинентальная железная дорога — символ прогресса и единства. Урок 15. Предпочтения в отношении питания. Отличная идея. На какую кухню вы хотите отведать? Это непростой выбор. Мне хочется попробовать что-то новое и интересное. Хорошо, давайте посмотрим. Как насчет настоящей мексиканской еды? В городе появился отличный новый ресторан. По-мексикански звучит очень вкусно. Мне нравятся яркие ароматы и специи. Замечательно, я забронирую столик. Есть ли у вас какие-то особенные блюда, которые вам нравятся? Я большой поклонник тако, но я также готов попробовать другие региональные деликатесы. Отлично, в ресторане разнообразное меню с множеством вариантов. Может, мы можем поделиться несколькими разными блюдами. Звучит отлично. Мне не терпится изучить всю глубину мексиканской кухни. Отлично, тогда все решено. Я позабочусь о бронировании, и мы сможем погрузиться в новые кулинарные приключения. Я с нетерпением жду этого события. Это будет веселый и ароматный ужин. Совершенно верно. Это будет отличная возможность расширить наши вкусы. Урок 16. Празднование маленьких побед. Знаете, вчера я отпраздновал небольшую победу. Было очень приятно. Что это было? Наконец-то я организовал ящики на рабочем столе. Уже несколько месяцев здесь царит беспорядок. Это замечательно. Небольшие выигрыши очень важны. Совершенно верно. Все складывается в мелочи. Я согласен. Я стараюсь отмечать эти достижения, какими бы маленькими они ни были. Это хорошая привычка. Сохраняет мотивацию. Определенно. К какой следующей маленькой победе вы стремитесь? Я хочу наконец-то навести порядок в шкафу. Давно пора. Приятно. Это будет так освежающе. Да, я с нетерпением жду этого. Преодолевать небольшие препятствия очень приятно.
Я горжусь тем, что вы это признали. Это важный образ мышления. Спасибо. Я рад, что мы оба ценим небольшие выигрыши. Урок 17. Спелеология и местная кухня. В прошлые выходные я пошел в спелеологию. Это был невероятный опыт. Ух ты, звучит очень авантюрно. Тебе понравилось? Абсолютно. Пещеры были захватывающими, а испытание было захватывающим. Вы пробовали блюда местной кухни, находясь там. Да, я так и сделала. Региональные блюда были очень вкусными. Отлично. Изучение местной кухни– это половина удовольствия от путешествий. Я согласен. Это действительно погружает вас в культуру. Определенно. Какое твое любимое блюдо ты пробовал? Традиционное рагу, которое они подавали, было просто невероятным. Так вкусно. Эм, Звучит замечательно. Мне придется добавить это в свой список желаний. Я очень рекомендую его. Все это приключение в спелеологии было незабываемым. Урок 18. Входные данные для проектирования продукта. Думаю, нам следует уделять больше внимания дизайну продукта. Кажется, это справедливо. Какие конкретные аспекты вы имели в виду? Возможно, мы могли бы оставить отзыв о цветовых схемах и макетах. Отличная идея. Это поможет обеспечить соответствие продукции предпочтениям клиентов. Именно так. Кроме того, мы могли бы предложить эргономические улучшения. Определенно. Мы используем продукт ежедневно, поэтому наша информация может оказаться полезной. Совершенно верно. Думаю, это приведет к лучшему конечному результату. Я согласен. Можем ли мы также повлиять на дизайн упаковки? Отличное замечание. Упаковка– первое впечатление. Точно. Там мы также должны предложить несколько креативных вариантов. Звучит неплохо. Я соберу несколько идей, чтобы поделиться ими с командой. Урок 19. Корректировка сроков. Должны ли мы также рассмотреть возможность корректировки некоторых сроков? Это справедливое замечание. Какие конкретные сроки вас беспокоят? Некоторые из них кажутся слишком тесными, особенно в преддверии праздников. Понимаю. Прессовка с праздниками может вызвать некоторые проблемы. Именно так. Мы хотим гарантировать, что качество не будет поставлено под угрозу. Совершенно верно. Возможно, было бы разумно немного смягчить эти сроки. Я согласен. Это снизит ненужный стресс для команды. Определенно. Давайте рассмотрим расписание и предложим некоторые корректировки. Отличная идея. Я разберусь с подробностями, и мы обсудим их вместе. Звучит неплохо. Я рад высказать свое мнение в реалистичном графике.
Отлично. Я ценю вашу вдумчивость в этом вопросе. Урок 20. Уютные шарфы. Я предпочитаю длинный и уютный шарф с модным рисунком или однотонный. Отличный выбор. Шарфы действительно могут украсить одежду. Совершенно верно. Они добавляют тепла и стиля. Я согласен. У вас есть любимый материал или ткань? Я предпочитаю мягкие смеси кашемира или шерсти. Это отличные варианты. Они такие роскошные и удобные. Определенно. Я считаю, что они тоже служат намного дольше. Хорошее замечание. В аксессуарах качество важнее количества. Именно так. Я лучше вложу деньги в несколько высококачественных шарфов. Я тоже. Это такой универсальный и практичный аксессуар. Совершенно верно. Я с нетерпением жду возможности обновить свою коллекцию шарфов. Урок 21. Изучение пустынь и прерий. Вы когда-нибудь бывали в пустынях и прериях Техаса? Нет, у меня нет. На что они похожи? Пустыни огромны, с холмистыми дюнами и редкой растительностью. Звучит совсем не так, как в густых лесах, к которым я привык. Действительно. С другой стороны, прерии представляют собой обширные луга. Увлекательно. Какую дикую природу можно найти в этих регионах? Здесь можно увидеть каитов, кроликов и легендарную техасскую рогатую ящерицу. Ух ты! Это довольно разнообразный набор животных. Мне бы очень хотелось их когда-нибудь увидеть. Это уникальная и красивая часть страны. Закаты захватывают дух. Могу себе представить. Путешествие по пустыням и прериям похоже на приключение. Безусловно, так оно и есть. Простор и спокойствие в значительной степени преображают людей. Я заинтригована. Возможно, мы сможем как-нибудь спланировать поездку туда вместе. Это прекрасная идея. Я с удовольствием покажу вам чудеса Техаса. Урок 22. Привлечение к переменам. Изменения, происходящие в нашей жизни, могут быть довольно сложными. Я согласен. Перемены могут быть сочетанием нервозности и волнения. Совершенно верно. Опасаться неизвестного — это естественно. Но изменения также могут привести к новым возможностям и росту. Это правда. Важно иметь открытый и адаптируемый образ мышления. Именно так. Часто лучшим подходом является принятие изменений, а не сопротивление им. Я считаю, что сосредоточение внимания на потенциальных преимуществах может сделать переход более плавным. Да, важно сохранять позитивный прогноз. Перемены могут принести пользу, если мы подойдем к ним с мужеством. Я рад, что мы сходимся во мнениях по этому поводу. Совместная работа над изменениями может изменить ситуацию к лучшему.
Урок 23. Изучение искусства живописи. У вас есть опыт рисования. На самом деле, в прошлом я посещал несколько уроков рисования. Это замечательно. С какими медиумами вы работали? Я пробовал свои силы в масляных красках, акварели и акриле. Впечатляет. Какой из них вам понравился больше всего? Меня особенно впечатлила текучесть акварели. Я вижу апелляцию. Запечатлеть взаимодействие света и тени должно быть непросто. Совершенно верно. Это требует деликатного прикосновения и внимательного отношения к деталям. Думаю, рисовать пейзажи или портреты было бы очень полезно. Да, процесс воплощения идеи в жизнь на холсте приносит невероятное удовольствие. Я заинтригована. Возможно, вы могли бы научить меня чему-нибудь рисовать. Урок 24. Совместная работа над проектом. Я рад видеть прогресс, которого мы добились в этом проекте. Да, ваше внимание к деталям и тщательность были бесценны. Спасибо. Я ценю ваш вклад и дух сотрудничества. Командная работа необходима для эффективного решения сложных задач. Не могу не согласиться с этим. Объединение наших сильных сторон и опыта сыграло решающую роль. Совершенно верно. Я рад, что нам удалось высказать разные точки зрения. Действительно, результатом взаимодействия между нами стал всесторонний и всеобъемлющий план. Уверен, что наши усилия приведут к успешному результату. Точно так же. Должны ли мы назначить встречу для рассмотрения окончательных деталей? Урок 25. Планирование отдыха. Я подумываю о том, чтобы спланировать отпуск на выходные. Что скажешь? Звучит как прекрасная идея. Что вы имели в виду? Я подумывал о поездке в горы или прибрежный город. Оба варианта звучат одинаково привлекательно. Что вы думаете о плюсах и минусах? Что ж, в горах царит безмятежная и омолаживающая атмосфера. Правда, и в прибрежном городке царила бы более оживленная и освежающая атмосфера. Это непростой выбор. Каковы ваши личные предпочтения? Я довольно неравнодушен к идее отдыха на побережье. Звук волн так успокаивает. Я должна согласиться. Соленый воздух и пляжные развлечения звучат очень заманчиво. Замечательно. Должны ли мы начать планировать детали нашего отдыха на море? Совершенно верно. Мне не терпится принять все необходимые меры. Урок 26. Обсуждение условий. Контракт у меня здесь. Звучит справедливо. Какие еще условия мы должны рассмотреть? Нам следует пересмотреть право на интеллектуальную собственность.
Как мы будем решать любые потенциальные конфликты интересов? Хорошие замечания. А как насчет оговорки об увольнении? Мы хотели бы иметь четкий процесс расторжения соглашения. Совершенно верно. Нам также следует обсудить процедуры разрешения споров в случае возникновения каких-либо вопросов. Да, это важно. Нам также нужно будет описать протоколы связи. Определенно. И давайте не будем забывать о требованиях конфиденциальности. Да, мы должны быть очень осторожны с конфиденциальной информацией. Согласовано. Думаю, это основные области, на которых нам следует сосредоточиться. Должны ли мы рассмотреть их по очереди? Да, давайте сделаем это. Это поможет нам заключить всеобъемлющее соглашение. Урок 27. Обсуждение подходящих брюк. Мне нужны новые штаны для работы. Какие брюки вы ищете? Что-то удобное и профессиональное. Есть ли у вас какие-либо рекомендации? Рассматривали ли вы брюки для беременных? У них очень удобный эластичный пояс. Брюки для беременных. Я не беременна. Знаю, но они подойдут всем, кто хочет иметь более расслабленный крой. Хм, это интересная идея. Мне придется разобраться в этом. Они бывают разных стилей, поэтому вы сможете найти что-то подходящее для офиса. Хорошо, я попробую. Спасибо за предложение. Урок 28. Обсуждение стратегии повышения эффективности. Я пытаюсь найти способы повысить эффективность работы. Что вы пробовали до сих пор? Что ж, я составлял много списков дел, но они выходят из-под контроля. Понимаю. Рассматривали ли вы возможность вместо этого использовать приложение для управления задачами? Приложение? Я не очень разбираюсь в технологиях. Разве это не будет сложнее? Не обязательно. Многие из них разработаны таким образом, чтобы быть удобными в использовании и упростить рабочий процесс. Хм, это интересная идея. Какие еще стратегии вы бы порекомендовали? Еще одна вещь, которая помогает мне, это группировка похожих задач. Это экономит время и умственную энергию. Группировка задач. В этом есть смысл. Я попробую. Именно так. Это поможет вам избежать постоянного переключения между разными видами работы. Отлично, я это реализую. Спасибо за совет. Это очень полезно. Урок 29. Обсуждение неожиданного переезда. Не могу поверить, что мне пришлось в такой короткий срок переехать в Сиднейскую гавань. Наверное, это было напряженно. У вас было время подготовиться к переезду. Совсем нет. Решение было принято на ровном месте, и мне пришлось немедленно уехать. Ух ты, с этим нужно справиться. Каково было приехать в новое место?
Это было немного шокировано. Лес доходил прямо до берега, и никаких приготовлений не было. Наверное, это было ошеломляюще. Как вы приспосабливаетесь к новой обстановке? Это было непросто, но я стараюсь извлечь из этого максимум пользы. По крайней мере, природа довольно красива. Это позитивная перспектива. Уверен, со временем вы сможете освоиться и чувствовать себя как дома. Надеюсь, что да. Это, безусловно, было неожиданное приключение. Урок 30. Обсуждение упражнений. В последнее время я стараюсь больше заниматься спортом. У вас есть какие-нибудь советы по фитнесу? Здорово, что вы сосредоточены на своем здоровье. Какие упражнения тебе нравятся? Мне нравится ходить на пробежку после ужина. Это помогает мне расслабиться и оставаться активным. Бег трусцой. Отличный выбор. Это простая, но эффективная тренировка. Да, и это тоже удобно. Ты тоже регулярно занимаешься спортом. У меня есть. Я стараюсь бегать несколько раз в неделю, а также занимаюсь силовыми тренировками. Силовые тренировки. Это впечатляет. Я еще не исследовал это. Это отличный способ нарастить мышечную массу и улучшить общую физическую форму. Я с удовольствием поделюсь с вами некоторыми упражнениями. Это было бы замечательно. Я всегда хочу попробовать что-то новое. Замечательно. Мы можем обсудить различные варианты и найти план упражнений, который лучше всего подходит для вас. Звучит неплохо. Я с нетерпением жду возможности расширить свой фитнес-режим. Урок 31. Искусство воображения. В последнее время я много работаю, но пытаюсь представить себе красивые вещи, которых у меня нет. Это помогает мне справиться. Понимаю. Представление красивых вещей может стать отличным способом обрести радость даже в трудные времена. Именно так. Это переносит меня в лучшее место, хотя бы на мгновение. Я делаю то же самое. Удивительно, как наш разум может создавать такие яркие, чудесные сцены. Это так. Что ты любишь воображать? А, всякие вещи. Прекрасные сады, уютные коттеджи, захватывающие приключения. Возможности безграничны. Звучит замечательно. Я часто представляю себя на тропическом пляже за кружкой прохладного напитка. Звучит замечательно. Мне нравится представлять, как я путешествую по новым городам, открываю для себя скрытые сокровища. Да, путешествие в дальние страны — это тоже моя обычная мечта. Так приятно предаваться подобным фантазиям, не так ли? Совершенно верно. Это отличный способ поднять настроение и сохранить позитивный настрой. Урок 32. Намерение и запуск. В исламе говорят, что намерение человека важнее всего. Ах да, я тоже это слышала. Мысль, лежащая в основе действия, очень важна.
Именно так. Дело не только в результате, но и в менталитете. Это ценная перспектива. Она побуждает нас не забывать о своих мотивах. Точно. Теперь я услышал, что мы собираемся запустить новую инициативу в действии. Вы в этом замешаны. Да, я такой. Мы очень рады потенциальному влиянию, которое это может оказать. Замечательно. Что вы можете рассказать мне о деталях? Что ж, я не хочу слишком много говорить об этом на публике, но это инновационный проект, который действительно может изменить ситуацию к лучшему. Понимаю. Я с нетерпением жду возможности узнать больше об этом по мере развития событий. Совершенно верно. Уверен, это будет интересное путешествие. Уверен, что так и будет. Это захватывающее время для компании. Урок 33. Роль правительства. Что ж, мы разрешили еще одну важную дискуссию о роли правительства. Да, обсуждение продолжается, и мы рассматриваем множество точек зрения. Совершенно верно. Очень важно найти правильный баланс. Я согласен. Это деликатный вопрос, требующий вдумчивого обсуждения. Действительно. Что вы думаете по этому поводу? Я считаю, что правительство должно предоставлять основные услуги и гарантии, но не допускать чрезмерных затрат. Это разумная позиция. И слишком большое, и слишком малое участие может быть проблематичным. Точно. Речь идет о том, чтобы найти правильный баланс между поддержкой и автономией. Хорошо сказано. Это сложная тема, но мы должны продолжить ее изучение. Согласовано. Постоянный диалог и компромисс являются ключом к поиску оптимального решения. Сама не могла выразиться лучше. Эти обсуждения очень важны. Урок 34. Кулинарные исследования. Кстати, о времени. В последнее время я много готовлю. Как насчет тебя? Я обожаю готовить. Это прекрасный способ открыть для себя новые вкусы и техники. Я согласен. В приготовлении вкусного блюда есть что-то очень приятное. Определенно. Какие рецепты вы пробовали? Я экспериментировал со всевозможными блюдами международной кухни. Было очень весело. Это замечательно. Расширять свой кулинарный кругозор очень приятно. Действительно. Вы недавно открыли для себя новые любимые блюда. Да, на самом деле. На днях я приготовила совершенно божественное тайское карри. А, звучит прекрасно. Мне придется попробовать свои силы в этом. Я с радостью поделюсь рецептом с вами. Он довольно простой, но такой ароматный. Я благодарна за это. Мне всегда не терпится научиться новым кулинарным навыкам. Урок 35. Приключения в центре города. Кстати,
Куда вам нужно поехать в центре города? А, мне нужно выполнить несколько поручений в центре города. Ничего интересного, но необходимого. Понимаю. Что ж, если вы не против компании, я буду рад присоединиться к вам. Это очень любезно с вашей стороны. Мне бы очень понравилась компания, а потом, возможно, мы могли бы немного пообщаться. Совершенно верно. Прошло много времени с тех пор, как у меня не было возможности прогуляться по центру города. Идеальный. Мы можем посвятить этому день, займитесь своими задачами, а затем побалуйте себя чем-нибудь веселым. Похоже на план. Я с нетерпением жду этого. Замечательно. Это будет отличный отдых от привычной рутины. Действительно, небольшое приключение– это именно то, что нужно нам обоим. Я согласен. Это будет прекрасный способ провести день. Не могу дождаться. Давайте воспользуемся этим по максимуму. Урок 36. Зимние сцены курьера и Айвза. Зимние сцены курьера и Айвза по-прежнему очень популярны, не так ли? Действительно. Не могу поверить, что люди до сих пор покупают рождественские открытки с этими ностальгическими иллюстрациями. Снежные пейзажи и конные экипажи всегда привлекательны. Совершенно верно. Внимание к деталям впечатляет даже сегодня. Интересно, представлял ли художник когда-нибудь, что их работы станут такими культовыми? Сомневаюсь. Скорее всего, они просто пытались запечатлеть красоту сезона. Что ж, их усилия, безусловно, окупились. Теперь эти сцены стали практически синонимом зимы. Определенно. Они стали неотъемлемой частью праздничной традиции. Я рада, что люди по-прежнему ценят артистизм и шарм этих гравюр Курир и Эвс. Урок 37. Занятие фитнесом. В последнее время я сосредотачиваюсь на сочетании кардио и силовых тренировок. Отличный подход. Смешивание тренировок делает игру интересной. Совершенно верно. Я вижу лучшие результаты, когда не занимаюсь только одним видом упражнений. Разнообразие– ключ к тому, чтобы ваше тело оставалось активным и активным. Именно так. Я стараюсь переключаться между бегом, тяжелой атлетикой и тренировками ИТ. Похоже на разностороннюю рутину. Важно задействовать все основные группы мышц. Определенно. А кардиотренировки помогают мне поддерживать здоровье сердечно-сосудистой системы. Все дело в том, чтобы найти правильный баланс для достижения ваших целей в фитнесе. Совершенно верно. Я чувствую себя сильнее и энергичнее, чем в последнее время. Урок 38. Остатки еды и попкорн. У меня в холодильнике куча остатков еды, которые мне нужно использовать. Почему бы вам не приготовить к ним немного попкорна? Это отличная закуска. Это отличная идея. Мне следует инвестировать в хорошую машину для приготовления попкорна. Определенно.
Свежевыжатая кукуруза намного лучше, чем упакованная в мешки. Я согласен. И вы можете проявить творческий подход к приправам. Совершенно верно. Порошок чили, чесночная соль или даже немного топленого масла. Звучит очень вкусно. Мне придется поэкспериментировать с новыми вкусовыми сочетаниями. Это также отличный способ оживить остатки еды. Вы правы. В сочетании с домашним попкорном можно приготовить вкусное и сытное блюдо. Урок 39. Персонализированные подвески. Я думала о том, чтобы купить персонализированные подвески для своих украшений. Прекрасная идея. Какие шармы вы рассматривали? Я думала о чем-нибудь с нашими инициалами или особой датой. Это было бы очень важно. Персонализированные украшения всегда приятны на ощупь. Согласовано. Мне кажется, это добавляет индивидуальности любому изделию. Определенно. Это способ сделать его по-настоящему уникальным для вас. Именно так. Вы когда-нибудь думали о том, чтобы приобрести что-то подобное? На самом деле, у меня есть. Думаю, это очень продуманная идея для подарка. Я согласен. Это отличный способ отметить особое событие или отношение. Урок 40. Вежливость и общительность. Мне кажется, что в наши дни вежливость стала утерянным искусством. Я знаю, что вы имеете в виду. Это очень важно, но часто упускается из виду. Именно так. Вежливость — это не просто тактика или чувство, это выбор. Выбор доверия, а не цинизма и общности вместо хаоса. Хорошо сказано. Нам нужно чаще делать этот выбор. Определенно. Доброжелательное и уважительное отношение друг к другу должно быть приоритетом. Совершенно верно. Это основа здорового, функционирующего общества. Точно. Мы не можем позволить себе упускать из виду эти основные ценности. Я согласен. Все начинается с того, что каждый из нас прилагает сознательные усилия.